Наступна, про що ми хочемо поговорити, знову ж таки про команду, яка абсолютно несподівано дебютувала у прем'єр-лізі, і про її тренера, який є достатньо демократичний тренер, про якого зараз вже почали говорити. Ну і до речі, ця команда наразі знаходиться на четвертому місці турнірної таблиці після восьми турів чемпіонату України. Дехто може сказати, що вісім турів це не показник, але повірте, що у Романа Санжара є свої секрети успіху. А за фізичними кондиціями він може дати фору будь-якому футболісту. Тому із радістю погодився на Цікаву пропозицію Дмитра Поворознюка. Я вам пропоную зараз поїхати в гідропарк зайнятися такою фізкультурою трішечки тіло підтягнути. Як ви на це дивитесь. Поїхали. А чому? что команда готова до премьер лиги по тому, как команда думая, я команда говорит, как они налаштованы? С первого дня я начал убеждать ребят о том, что они сильные, что они могут, что довольствоваться малым ни в коем случае нельзя. Мы поверили в себя и выиграли первую лигу. Почему мы должны не верить в себя в высшей лиге? Почему мы должны бояться? Если ты не будешь верить в себя, то это путь в никуда. До начала чемпионата я видел, что мы конкретно не готовы. Почему? Мы провели очень скомканный сбор. Естественно, у нас был э, пристратовый мандраж. Мы с командами премьер-лиги не играли практически и на сборах, поэтому мы чуть не понимали уровень. В матче с «Зарей» мы показали, что мы можем, мы состоятельны. И, наверное, эта победа вселила уверенность в нас, что мы можем и здесь себя показывать. Я хочу, чтобы ребята не заставить их, а чтобы они хотели, будет больше результата. Я вижу прогресс, но опять-таки считаю, что та игра, которую мы показываем, она еще в ней еще много моментов, которые нам надо дорабатывать. Тут не супер, а элитный спортзал. Весь ассоциируется у нас эта локация из трансферной политику Олимпика брали никого хотели. Мясо закачали не там, где, возможно, хотели, а тем, что было. Да, брали не того, кого хотели, но те ребята, которые у нас есть в команде, они достойны играть в высшей лиге и показывают хороший результат. Чемпионат первой лиги мы заканчивали, у нас было очень маленькое количество людей, много было ребят травмированных, плюс мы уже понимали, кто с нами не пойдет дальше, вот, и поэтому практически нам надо было приобретать пол команды. Насколько ну, я знаю, у вас таких зарплаток в 5 тысяч долларов на этой в команде? Таких зарплат нет, у нас меньше. Да, у нас небольшие зарплаты, но Самое главное то на сегодняшний день, что она есть, эта зарплата, и она стабильна. Вот. Плюс, наверное, наша команда э, интересна футболистам тем, что у нас здесь хороший коллектив, у нас все честно. И те ребята, которые, у которых есть мотивация заявить о себе как футболисты, они могут прийти к нам в команду, скажем так, и попытаться заявить о себе. Вы сколько максимум берете? Жим лежа у меня ну, 100 с копейками. Если результаты Олимпика будут зависеть от того, как я поднимаю штангу, то я и 150 подниму. <laughs> Штанга – это, мабуть, самый популярный тренажер, который есть в залах. Самый популярный футболист, который есть в вашей команде, быть, это Иса, да? Иса, да. Он и в Украине появился достаточно, скажем так, неожиданно. Их приехало куча там футболистов. Поселились они в Днепродзержинске, и привезли их агенты какие-то. То есть жили они вообще там, скажем так, в ужасных условиях. Как они вышли на наш клуб, как он сюда приехал, я не знаю. Я считаю, что это футболист топ уровня. Он и по мысли, и по своим физическим данным, и по техническому оснащению. Он машина. На самом деле он очень быстрый, он очень выносливый. Один из его минусов, с которыми мне тяжело бороться, это его психология. Вот если он не хочет, его очень тяжело заставить. Он не всегда, скажем так, максимально на поле отдает все то, что у него есть. То, что он отдает, это процентов 60 от того, что у него есть. Я почему выхожу еще на тренировки? с ребятами. Я как только выхожу, я сразу настраиваюсь на, на волну, я сразу ощущаю, кто как думает. Я сразу вижу футболиста, мне не надо долго. Я только стал, все, я ощущаю, у кого какая мысль, у кого какой характер. Я это чувствую сразу, мгновенно. Сколько вам комфортно працуется с Ельзином? Ви з ним про стартовий склад? Он интересуется, он, естественно, высказывает свое мнение, но он никогда не ставит никаких ультиматумов по этому вопросу. Все решения, которые есть по поводу игры, кто будет играть, кто будет выходить, принимаю я. Ну, после того, как он забил пенальти, он сказал: Рома, ты видишь, какой я форме, я еще забиваю, у меня еще все впереди, я еще дам, типа, я еще вот позабиваю и так далее. Цей футболіст вас отрывает, мабуть, наибольшую зарплату в команде. Немає дисбаланс. Этот футболист, да, его зарплату тяжело потянуть. Это 14 место, а то, ну хотя бы четверто, да, чтобы мы уже не... Ну давайте первое, да? давайте первое. Давайте первое. Все. Мы на первом. Все-таки вы верите в то, что команда может быть в призах? Здесь не должно быть эйфории. Наверное, надо реально оценивать и уровень нашей игры, уровень игры соперников. И на сегодняшний день быть, допустим, в тройке для нас очень сложно. Опять-таки, но верить в это надо. Верить в это надо, мечтать об этом надо. И только тогда Возможно, это будет не третье место, а будет пятое или шестое место. И это тоже место будет для нас, я считаю, достижением.